На туристско-экологическом фестивале «Свежий ветер» прошла выставка снаряжения сотрудников ГУ МВД России по Краснодарскому краю. Сменовцы смогли увидеть разные виды оружия, разобрать и собрать автоматы, посидеть в полицейской машине и включить сирену, а также померить бронежилет. Выставка очень интересная, но нам в школе не всегда показывали военную технику, военное оборудование, снаряжение, а тут нам удалось все потрогать, нам показали, как это все перезаряжается. Очень интересно. Мне понравилось перезаряжать автомат. Как снять отпечатки пальцев, сколько весит полицейское снаряжение. Обо всем этом ребятам рассказали сотрудники ГУ МВД России по Краснодарскому краю. Основная задача сегодняшних мероприятий – это показать детям, отдыхающим, воспитанникам центра и познакомить их поближе с работой сотрудников полиции. Рассказать сегодня они смогут узнать о деятельности сотрудников отряда СОБР «Беркут». Это спецподразделение кубанской полиции, которое занимается именно силовым сопровождением деятельности полиции в горячих точках нашей страны. Также ребята могут познакомиться с работой эксперта-криминалиста, с его повседневной работой на местах совершения преступлений, изъятия следов с места преступления, отпечатков пальцев и прочее, и с работой сотрудников ДПС ГИБДД.